Привет, друзья! Рад приветствовать вас на Top Smiles. Сегодня вам предстоит особенное путешествие, ведь место, в котором вы побываете, поистине сакральное и уникальное. Добро пожаловать в гробницу первого императора династии Цинь и его величественной терракотовой армии. Узнать и изучить историю прошлого людям всегда помогали археологические находки, и одной из самых потрясающих в их числе является глиняная терракотовая армия императора Цинь Шихуанди, который прославился своим несметным богатством и чрезмерной жестокостью. Его еще называют император-объединитель, ведь под своей властью он сумел объединить враждующие между собой китайские царства, собрав их в могущественную империю. При нем же и началось строительство Великой Китайской стены. С момента восхождения на престол, когда ему было всего 13 лет, он активно начал возведение своей гробницы, строительство которой началось в 247 году до нашей эры, при участии 70 тысяч рабочих и ремесленников. Строительство мавзолея длилось целых 38 лет, и на сегодняшний день он является уникальнейшей достопримечательностью Китая, и не зря ее называют седьмым чудом света. Терракотовая армия была обнаружена археологами в 1974 году при раскопках вблизи города Сиань и носит свое имя по названию материала, из которого она сделана. Расположено это уникальное чудо света рядом с гробницей императора и представляет собой захоронение более чем 8100 терракотовых скульптур, людей, воинов и лошадей в натуральную величину, а также более чем 10 тысяч единиц бронзового оружия. Все они должны были защищать интересы китайского императора Цинь Шихуанди в загробном мире. Глиняная армия была похоронена вместе с императором в 210 году до нашей эры, и совершенно ужасающим фактом является то, что при раскопках обнаружены останки этих же 70 тысяч рабочих и ремесленников, а также тела 48 наложниц императора. Эксперты доказали, что все они были погребены заживо, и сделано это было очевидно для того, чтобы сохранить тайну изготовления армии. Это потрясающее чудо света расположено в склепах, в горе Лишань, на глубине от 4 до 8 метров, причем в полной боевой готовности, стройными рядами. То, с какой тщательностью и мастерством выполнена эта армия, поражает не только неискушенных зрителей, но и специалистов. Каждая из более чем 8000 фигур солдат, офицеров и генералов, индивидуально. У глиняных воинов совершенно не повторяются черты лица и мимика, прически, одежда и движения. Причем с ювелирной точностью и старанием выполнены мельчайшие детали, даже рисунок на подошве обуви. Все фигуры, состоящие из тысяч людей и сотен животных, выполнены в натуральную величину. Тогда они были ярко окрашены, но при контакте с воздухом и светом, краска 2000-й давности очень быстро, в течение нескольких минут на глазах археологов выцветала, и фигуры обретали естественный цвет обожженной глины. Именно отсюда и взялось название терракотовая армия. В середине они являются полыми, но даже при этом, вес каждого воина составляет чуть более 120 кг, а лошадей более 200. Исследуя эти находки, археологи и химики выяснили, что фигуры изготовлялись в разных частях Китая. Туловище свозили на место будущей гробницы, и уже здесь к ним крепили головы, руки и оружие, а также покрывали краской и лаком. И невероятная трудоемкость этой работы, и сложность логистики для того времени, остается одной из самых больших загадок. К слову, ученым еще до сих пор неизвестна технология изготовления этих воинов. Удалось выяснить лишь то, что сначала скульптуре придавалась нужная форма, затем ее обжигали. Но так как печей для обжига найдено не было, да и для производства такого огромного количества скульптур высочайшего качества, необходимо целое высокоразвитое промышленное производство, но в те давние времена до нашей эры, его в Китае еще не существовало. Не менее актуальной загадкой остается и то, что холодное оружие, находившееся во влажном грунте на протяжении 2200 лет, не только не разложилось, но и сохранило идеальную остроту, и причем такую, что к нему невозможно прикоснуться, не порезавшись. Современные технологии позволили определить, что все металлические предметы покрыты сплавом, содержащим хром. И что самое поразительное,
Этот метод разработан лишь в 20-е годы прошлого столетия. Так как же древние китайцы смогли узнать о такой технологии? Кроме величественных глиняных статуй, в 1980 году были обнаружены две полноразмерные бронзовые колесницы. Каждая запряжена 4 лошадей, а сбруя украшена золотом и драгоценными камнями. Они предназначались для поездок императора в загробном мире. Каждая из повозок имеет более 3000 деталей, которые изготовлялись по отдельности, и сами по себе представляют законченное произведение искусства. На колесницах видны изображения тигра, птицы феникс и дракона, со вставками золота и серебра, и среди всех артефактов, созданных с использованием китайской технологии обработки бронзы, и найденных археологами в Китае за всю историю, эти колесницы являются самыми великолепными. Но, наверное, самая главная загадка, над которой не спешат приоткрывать завесу тайны, что же находится в гробнице самого императора. Ее место установлено, но власти не торопятся давать разрешение на ее раскопки. И вот почему. Согласно преданию, и учитывая масштаб замысла, император велел похоронить себя тоже особенным образом. Его тело должно было покоиться в гробу, сделанном в форме лодки, а сама же лодка двигаться по подземной реке из чистой ртути. Впечатляет, не правда ли? Дело в том, что ртуть, в тот период развития человечества, считалась средством, обладающим магическими свойствами, которые дарят долголетие, или даже бессмертие, и движение по реке из ртути должно было обеспечить его неуязвимость в загробном мире. Есть сведения, что император действительно, стремясь к бессмертию, с определенной регулярностью употреблял внутренне большие порции этого ядовитого металла, что с высокой долей вероятности стало одной из ключевых причин его ранней смерти. Терракотовая армия – это всего лишь часть впечатляющего мавзолея императора Цинь Ши Хуанди, расположенного на площади в примерно 56 квадратных километров. Большая же часть территории музея остается неисследованной. На сегодняшний день обнаружено 4 участка захоронения терракотовых воинов, и статуи были извлечены из 3 из них. А это значит, что на этом археологические находки не закончатся, и в ближайшем будущем еще больше статуй внушительного войска первого китайского императора будут представлены публике. Друзья, если понравилось видео, поставьте лайк и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить новые видео, ведь у нас много интересного. Спасибо за просмотр. До встречи!